Салам алейкум, хурметли милләттәшләр. Здравствуйте, уважаемые друзья, подписчики канала Хаумал Башкортар, сторонники независимого Башкортостана. Прежде чем приступить к теме данного видео, я бы хотел, чтобы вы, кто не подписался еще на мой канал, подписались бы на него, поставили свой лайк, ну и помогли бы распространить данное видео. Сегодня мы поговорим о круглой дате, о событии, которое 30 лет назад было очень значимым для Республики Башкортостан, а сегодня о нем никто не говорит. Сегодня выгоднее говорить о том, кто виноват в баймакских событиях, вешать друг на друга собак, обвинять в работе на Хабирова или ФСБ. Так вот, 30 лет назад был подписан договор о разграничении полномочий и предметов ведения между Республикой Башкортостан и Российской Федерацией. Это был второй договор в данной России, да, в Российской Федерации, которая стала правопреемницей Советского Союза. А так это вообще, конечно же, был уже четвертый договор. Первый договор, напомню, был подписан между башкирами и Иваном Грозным, который был растоптан в одностороннем порядке, разорван. И все те пункты, которые тогда обговаривали башкиры и Иван Грозный, они были нарушены. Второй договор был подписан между правительством Республики Башкортостан, Первой Башкирской Республикой, и Лениным, советским правительством. Он тоже был нарушен очень быстро, через 1 год и, по-моему, 2 месяца. И у нас те полномочия, которые были прописаны в том договоре, у нас тоже очень быстро отобрали. Третий договор был подписан в 1992 году, по которому мы, федеративный договор, по которому мы вошли в состав и были одними из учредителей, можно сказать, да, наравне с другими регионами России, Российской Федерации. И четвертый договор, это когда Муртаза Рахимов, после того, как Татарстан подписал двухсторонний договор. Напомнить надо, что вот тот договор 92 года не подписали только два субъекта. Это Ичкерия и Республика Татарстан. Ичкерия, она так и не подписала никакого договора, и потом воевала за свою независимость и провела две русско-чеченские войны. То Татарстан в итоге в феврале 1994 года подписал все-таки двухсторонний договор между Татарстаном и Россией. Муртаза Рахимов тоже, как тяжеловес, как президент сильнейшей республики в составе России, тоже продавил подобный договор, двухсторонний договор, в котором было четко разграничено, какие полномочия есть у Республики Башкортостан, какие полномочия есть у России, какие совместные полномочия. По данному договору, двухстороннему договору 1994 года, который был подписан 3 августа, сегодня 30 лет, по данному договору мы являлись суверенным государством в составе России, отношения с которой выстраиваются именно этим договором. В данном договоре было прописано, что мы имеем свое собственное гражданство, что у нас собственное законодательство, свои налоги, налоговое обложение, что у нас есть государственный язык Республики Башкортостан, есть своя конституция, что мы можем выстраивать отношения, торговые отношения, политические отношения, экономические отношения с любым государством мира, что у нас есть свои собственные правоохранительные органы. И много-много чего было прописано там. Но что нам дал этот договор? Этот договор дал нам очень много, если честно, на тот момент. Благодаря этому договору, благодаря тому, что мы были независимой такой республикой, у которой был экономический суверенитет, но не политический, мы очень быстро стали одной из самых богатых республик России на тот момент.
были регионом-донором. У нас жизнь в Республике Башкортостан отличалась намного в лучшую сторону по отношению, по сравнению с другими регионами России. У нас началась расширенная газификация сел, были дороги. Я помню, что нам говорили приезжие там из Челябинской области, там с Оренбургской области, говорили, что у вас здесь в Республике Башкортостан круто, везде асфальт, а вот мы там страдаем. У нас более-менее была работа, достаточно хорошо платили зарплаты. И вообще Республика Башкортостан очень сильно рванула вверх в социальном положении, в экономическом положении. Сами башкиры наконец-то поняли и почувствовали, что они являются хозяевами своей собственной республики, что они являются государствообразующим народом, что Республика Башкортостан названа и именем их народа. У нас были свои политические партии, если кто не знает. Это была такая, допустим, Башкирская народная партия, которая, кстати, очень часто поднимала вопрос о полной независимости. Все это у нас было, но с приходом Путина все это начало сворачиваться, а договор, я напомню, подписывался на 10 лет. Дальше он должен был продлеваться. Так вот, в 2004 году, когда должен был продлеваться данный договор, его Москва отказалась продлевать. Точнее, Путин отказался. Татарстану продлили. Татарстану продлили еще на один срок. А потом очень долго так его водили за нос. И в итоге отказали вообще. И теперь Татарстан это такая же область, такой же субъект федерации, бесправный, такая же колония. Башкортостан намного раньше лишился своих полномочий. Впоследствии у нас запретили иметь свои политические партии. Начали устанавливать контроль над республикой. Впоследствии все надзорные органы уже контролировали Республику Башкортостан, а это и прокуратура, ФСБ, МВД, Следственный комитет. Все вот эти надзорные и карательные органы, они непосредственно подчинялись Москве и вели независимую политику в Республике Башкортостан. Мы потеряли должность президента, теперь у нас глава. Если раньше мы проводили выборы, более-менее конкурентные, честные, пожалуйста, вспомните 2003 года, в 2003 году какие были выборы, то сейчас нам назначают с Москвы варягов, назначенцев, и те выборы, которые проходят, ну, это фикция на самом деле. Они выборами никакими на самом деле и не пахнут даже близко. Сегодня мы бесправная колония, и если раньше мы и в Республике Башкортостан, и в этих договорах было четко прописано, что все недра, все природные ресурсы под землей, над землей, все это принадлежит многонациональному народу Республики Башкортостан, то сегодня этот пункт убрали, и любые недра, где найдут какие-либо полезные ископаемые, драгоценные металлы, нефть, лес тот же самый, будут вырубать, не спрашивая Республику Башкортостан, не спрашивая наши власти. У нас был свой парламент, достаточно живой, достаточно независимый. Сегодня это игрушка в руках Хабирова, который, главы сегодняшней, да, который как скажет, так и будет. И парламент примет любой закон. Сегодня у нас идут репрессии. И если раньше такого вообще невозможно было позволить в 90-х годах, да, что здесь за свободу слова, за любое высказывание могут посадить тебя там на 5, на 10, на 15 лет, то сегодня это в порядке вещей. И то, что сегодня вообще в республике происходит, это результат того, что мы не смогли отстоять тот договор. А вообще, если брать более широко, вообще результат того, что мы его подписали. В своей книге «Записки башкирского националиста Кукбуре»
я пишу о том, что рассуждал о том, что если бы Башкортостан и Татарстан поддержали бы Ичкерию и объявили бы о своей независимости, я уверен, что у Москвы не хватило бы сил воевать с тремя мусульманскими крупными республиками, с тремя мусульманскими крупными народами, и никакой бы войны даже с Ичкерией тогда бы не было. Чеченцы не потеряли бы такое огромное количество своих людей. Просто Москва не пошла бы, скорее всего, на эту войну. А если бы пошла, то это, конечно, имело бы огромнейший резонанс. Потому что, во-первых, было бы сложно победить три крупных мусульманских народа, общей численности которых составляла более 8 миллионов человек. И если когда Ичкерия все-таки воевала и даже победила Россию, то особо такой серьезной поддержки она не имела в международном сообществе, то когда три республики воевали бы, то как минимум в мусульманских и тюркских странах мы имели бы сильнейшую поддержку. И если бы даже Москва бы начала бы с нами воевать, в любом случае я уверен, что договор о мире закончился бы тем, что сегодня как минимум была бы вместо федерации, между этой куцей федерацией, которую мы имеем, была бы конфедерация. И, возможно, та политическая система, которая сегодня есть в России, возможно, она такой не была бы. Но, конечно, история не терпит сослагательного наклонения, однако мы должны сделать выводы из прошлого и понять, что никогда Москва, никогда Россия или та империя, как бы она ни называлась, Советский Союз, Российская империя или Российская Федерация, не соблюдает договоров. Никогда она не будет нормальной страной, где можно будет башкирам, татарам, чеченцам, удмуртам, марийцам, якутам и так далее, и другим всем народам быть равноправными. Россия всегда была империей, всегда ей останется. Поэтому мы сейчас живем в очень интересное время, когда перед нами открывается уникальное окно возможностей. В любом случае Россия проиграет эту войну, которую она ведет против Украины. В любом случае будут большие потрясения, политические перемены. Скорее всего, будет большая оттепель, если Россия сохранится и к власти придут те же самые сторонники прекрасной России будущего. Мы не будем входить в эту федерацию, не будем входить в эту обновленную их Россию. Мы будем требовать, добиваться, если надо будет, то и воевать за свою независимость. Потому что мы прекрасно понимаем, что нас в очередной раз обманут. Даже вот если взять в общей истории продолжительности отношений башкиров, между башкирами и Россией, даже 50 лет не было, когда бы башкиры были представлены самим себе. Нас всегда угнетали. Если давали какую-то возможность краткосрочную на 10 лет, потом все равно нас обманывали и забирали все полномочия у нас. Поэтому нельзя верить, нужно быть, договариваться только с Москвой о том, что они признают нас как независимое государство. Если они не будут признавать, ну, значит, мы не будем спрашивать никого. Объявим о своей независимости и будем жить, строить свое независимое, демократическое, цивилизованное государство. У нас все получится, у нас все для этого есть. И природные ресурсы, и экономический потенциал, промышленный потенциал, туристический потенциал и людской потенциал. Все у нас для этого есть. Единственное, что мы за каким моментом мы обязательно должны следить и обязательно не должны допустить, чтобы за нашей спиной не побежали бы подписывать очередной 5-й договор с Москвой. Мы не должны позволить этому случиться. Только независимость, и мы это поняли уже, исходя из истории взаимоотношений с Россией, только независимость
сможет обеспечить процветание нашему народу, процветание нашей республики, экономическое процветание, мирное процветание. Только так мы сможем увеличить численность своих башкир, глядя на те республики Центральной Азии, которые сегодня стали независимыми, они все увеличились в численности. Они не воюют за непонятный русский мир, за хотелки Кремля. Они берегут своих людей, они наращивают свой экономический потенциал, своя экономика у них в любом случае развивается. И по некоторым показателям многие республики даже Центральной Азии обошли Россию. Поэтому еще раз говорю, что надо делать выводы из сегодняшней круглой даты и понять, что закончились времена, когда мы, доверчивые башкиры, подписывали договора и верили Москве, верили хорошим русским, что у нас теперь все будет хорошо, нам дадут полномочий столько, сколько мы сможем проглотить. Больше этого не будет. Теперь мы будем добиваться только независимости. Независимый Башкортостан, который будет представлен в ООН, у которого будут в Уфе открыты посольства всех стран мира. Когда мы сможем заключать международные договора с любой страной мира, когда мы будем участвовать в Олимпийских играх, на чемпионатах мира и так далее. Вот что мы хотим. У нас будет своя собственная армия, своя собственная валюта. Мы сами будем решать, с кем нам строить отношения. Именно этого я и добиваюсь. Именно к этому я и мои сторонники мы идем. Еще раз повторю в конце этого выпуска, что мы строим демократическое, независимое, цивилизованное, мирное государство. На этом все. Хау булып, хөрмәтле милләттәшләр. Осыршаңа тиклем.